Мужчины, всем здравствуйте! Всех приветствую у себя в гостях на канале. Меня зовут Алла. И сегодня я для вас сделаю общий расклад на тему, какой женщине вы не даете покоя. Вот кто о вас постоянно думает, кого вы находите в сердце, в мыслях, что это за женщина, чего она от вас хочет. Вот сегодня посмотрим чувства, мысли, действия. Кто у меня впервые в гостях, подписываемся на мой канал, ставим лайки. У кого будет резонировать общий расклад, отписывайтесь в комментариях. Напоминаю о том, что это общий расклад, он не может резонировать с тысячами мужчин. Поэтому с кем-то будет резонировать, с кем-то нет. Для этого есть сигнификатор. Вы слушаете в самом начале и будете понимать, резонирует или не резонирует. Если не резонирует, не расстраиваемся. Смотрите другие видео на моем канале. А также вы всегда можете ко мне обратиться за личным гаданием. Мои контакты на экране, поэтому пишите мне, задавайте вопросы в Telegram или в WhatsApp. Отвечаю всем в переписке. Общее гадание – это больше как подсказки Вселенной. Личное гадание – это уже 100% совпадение с вашей реальной любовной историей. Поэтому обращайтесь за личным гаданием. А мы переходим к общему гаданию и выкладываем сигнификатор. Итак, какая женщина сегодня будет в общем раскладе? О ком сегодня пойдет речь? Какой женщине, вот она выпала, принцесса мечей, вы не даете покоя? Ух ты, две женщины выпало. Принцесса мечей и королева чаш. Так, что это за женщины? Какое место они занимают в вашей жизни? Что между вами сейчас происходит? Ну, смотрите, судя по тому, что уже выпало в сигнификаторе, кому подойдет сегодня этот расклад? Однозначно это не новые отношения, однозначно это женщина, с которыми вы состояли в отношениях. С одной здесь такая была, давайте назовем ее роковая любовь, а с другой здесь скорее токсичная любовь. Ну, хотя одну другой не исключает. Ну, в общем, давайте мы начнем с принцессы мечей. Значит, принцесса мечей — это у нас брюнеточка, это у нас водолеи, весы, близнецы. У кого-то может так отыграться. Они, как правило, худенькие, стройненькие, такие спортивного телосложения, достаточно закрытые, молчаливые, такие могут быть очень умненькие, начитанные, внимательные к деталям. Такая женщина, которая знает себе, скажем, цену, то есть лишний раз она себя точно не даст обидеть, очень хорошо отстраивает, держит свои личные границы. Женщина, которая визуально может быть сдержанная, но эти женщины, они всегда очень эмоциональны. И если мужчина не понимает, с кем он имеет дело, то мечевые и принцессы, и королевы, они очень долго накапливают злость, ярость, раздражительность. Они не выплескивают все и сразу. И, знаете, они как бы дозированно вот могут что-то говорить, могут вообще, кстати, ничего не говорить. Это как раз вот тот типаж, когда ты спрашиваешь женщину: дорогая, что-то случилось? Она на вас смотрит таким, знаете, вот леденящим взглядом: нет, ничего не случилось. И потом ты получаешь нож в спину. Ну, это я утрирую, конечно, но это именно этот типаж. То есть это женщины, которые могут очень быть холодным взглядом, и она вас может одарить таким ледяным взглядом: нет, ничего не случилось, говорить с тобой не хочу, но там внутри на самом деле там клокочет очень много всяких обид, страстей, всяких там претензий. Проблема этого типажа в том, что они очень закрыты. Проблема этого типажа в том, что это тип женщин, которые хотят, чтобы мужчина больше их раскрывал. Например, есть типажи, которые сами готовы раскрывать, ну, то есть для них это как само собой разумеющееся. А есть типажи, которые ждут, что человек первый заговорит, человек первый спросит, человек первый подаст руку, человек первый выдаст белый флаг.
человек будет ведущий, а вот она будет ведомая. То есть тут вот такой немножко холодный типаж, немножко такой средневековый, я бы сказала. Знаете, вот как раньше в 17 веке, чтобы завоевать принцессу, нужно было совершить очень много различных действий. Там различные турниры, различные там какие-то драки, различные там, нужно было доказать как-то папе, маме, королю, что он достойный их дочери и так далее. Вот королевы и принцессы мечей, вот они такие. Это не та женщина, которая бросится на шею и будет признаваться вам в любви. Даже если она сгорает от любви, вы от нее этого не дождетесь. То есть ее нужно раскачать, ее нужно раскрыть. То есть тут должен быть мужчина, который понимает, что это человек, которого нужно раскрыть. Ну, судя по тому, что вижу в раскладе, вы ее не раскрыли, или она вам не дала себя раскрыть, или вы не захотели, потому что устали от этого холода. Могу сказать, что женщина здесь действительно холодная эмоционально. Здесь женщина, которая крайне тяжело идет на разговор, на сближение. Если вы поссорились, то это трындец, вы будете там неделями отходить, вы уже готовы, например, мириться, а она ни в какую. Так, в чем же у тебя мужчина не выходит из головы? Что с тобой происходит? Ну, смотрите, у вас тут сейчас битва какая-то идет. Такая, знаете, кто кого. Даже вы тут уже готовы. Или на примирение, или на какую-то помощь. Здесь, знаете, как бы вы уже, наверное, готовы выходить из молчанки. Вы тут, видимо, тоже в отшельнике сидели. Но, видимо, вы уже, знаете, как мужчина приняли решение, что сколько можно продолжать уже этот детский сад, пора уже этот детский сад заканчивать, пора уже, наверное, выходить на разговор. Вы уже, видимо, знаете, как, может быть, осознали, что ее пора выводить на разговор, и абсолютно бессмысленно ждать с ее стороны вот того, что она будет там что-то первое говорить, или мириться, или там просить прощения, если она виновата. То есть вы, видимо, уже осознали, что это дохлый номер. Карты говорят, что вы уже даже готовы идти, хотя вначале, видимо, вы не особо-то хотели. А что же ты сейчас хочешь? Ей здесь очень сильно хочется открыться, на самом деле. Ей здесь очень сильно хочется проговорить какие-то свои тайны. А тайны здесь есть. Здесь очень много у этой барышни скелета в шкафу. На самом деле здесь она много чего от вас скрывает. Значит, смотрите. Расклад общий. Здесь бесполезно раскрывать, что она от вас скрывает, потому что 1000 людей посмотрят расклад. У вас у всех тут 1000 женщин. Как вы понимаете, скелеты раскрывать у 1000 людей – это абсолютно неблагодарное занятие и нереальное занятие. Поэтому, если кто-то подозревает свою женщину, обращайтесь за личным гаданием. Там мы уже детально разберем скелеты в шкафу. Если же мы говорим по общему раскладу, то здесь женщина сама очень хочет, чтобы вы как протянули ей руку навстречу, и она вот с вами обговорила какие-то свои недоговорки. Здесь однозначно женщина что-то от вас скрывает, и по этой причине у нее, знаете, как вот она просыпается с этой мыслью, засыпает с этой мыслью, ее это мучит, ее это тревожит. То есть ей это хочется вот вам рассказать, и хочется от вас услышать в ответ. У кого-то здесь отыграется, что она ждет от вас прощения, у кого-то отыграется, что она ждет от вас каких-то фраз, из-за которых дальше либо вы остаетесь вместе, либо вы прощаетесь. У кого-то здесь такое ощущение, что вы ей вот как бы забросили какую-то идею, она на ней очень сильно разозлилась и исчезла. Дальше в силу своего упрямства она молчит, но она от вас ожидает, что вы как повторно ей сделаете предложение, на которое она уже ответит «да». Поэтому вот это то, что ее будоражит, и то, что не дает ей спокойно жить и спать. Женщина здесь, ее проблема в том, что она, во-первых, что-то от вас скрывает достаточно серьезно. Тут какой-то жирненький скелет в шкафу, это раз. А во-вторых, здесь безумно упрямая женщина, у которой есть какая-то установка, что вот если она откроется, значит она проиграла. Ну, то есть вот какая-то дурь здесь в голове присутствует. Так, идем дальше. Королева чаш.
Значит, те, у кого срезонировало по принцессе мечей, отпишитесь в комментариях, ставьте лайки. Кто впервые на канале, подписывайтесь на мой канал. Можете забросить мне донатик на карту Приват, если вы из Украины. Номер карты в описании под этим видео. Ну и также переходите, смотрим дальше королеву чаш. Итак, королева чаш, шестерка чаш и четверка пентаклей. Это тоже женщина из прошлого, которая вас не отпустила, а вы, да и вы, собственно говоря, тоже ее не отпустили. Так, что между вами? Ну, между вами нельзя сказать, что отношения закончены. Между вами отношения есть, но они периодические. Этот расклад подойдет, если вы любовники. Например, вы оба женаты, или кто-то из вас не свободен. Или в силу разных причин почему-то вы не можете быть вместе. Ну, например, как самый такой простой вариант, вы два взрослых человека, у которых есть взрослые дети, у каждого свое мировоззрение, у каждого своя жилплощадь, у каждого свое понимание быта, у каждого свое понимание комфорта, и пока что вы просто не готовы делить свой, скажем, мир с другим человеком, каким бы он вам там ни казался классным. Эгоизм, ну, конечно, эгоизм, но, как говорится, каждый сам решает, как ему жить. Пока что карты говорят, что либо вы любовники, либо вы просто два холостяка, которым хорошо поодиночке жить, и вы как бы так не спеша изучаете друг друга, иногда подживаете вместе, может быть, там на выходных или там какое-то время договариваетесь. Но, в общем, в целом, пока что здесь вот такое, знаете, вроде бы как нами хорошо вместе, но со стороны вас даже могут спрашивать, а когда свадьба, или там, а что вы не живете вместе? А вам, по сути, тут даже ответить-то нечего. Да, вы здесь все тянете, посмотрите, вас со стороны тут все хорошие пары видят, вам тут все пророчат семью, вам здесь все говорят о том, какие же вы классные, вам тут все говорят о том, что давайте же уже серьезнее как-то, насколько же можно. Тут такое может быть, что вы уже много лет вообще в паре. Может быть тут такое, что вы и жили даже вместе. Потом, не знаю, там кто-то уехал в другую страну, например. Может быть, вас война сейчас развела. Может быть, до войны там коронавирус, когда был, вас разъединил, вы разъехались. Может быть, там кто-то на работу уехал в другую страну, и вы как бы туда-сюда мотались. Ну, то есть такое ощущение, что со стороны вы смотритесь как какая-то пара, которая уже давно вместе, но в силу разных причин почему-то вы туда-сюда вот как бы мотаетесь, знаете, как какой-то такой гостевой брак у вас. А чем же вы ей не даете покоя? А знаете, здесь может быть такое, что это она не хотела вначале никаких серьезных отношений. Она могла вам предлагать какие-то легкие любовные отношения, типа, ну вот смотри, там, ну как бы нам же с тобой вместе классно, классно. Особенно это будут актуально те, которые уже взрослые люди, например, там у нее взрослые дети, у вас взрослые дети, и как бы женщина здесь могла говорить, типа, а куда нам спешить? У каждого из нас там своя карьера, своя жизнь, свои друзья, там своя какая-то зона комфорта. Типа, куда нам спешить? Вы тут могли какое-то время предлагать, потом поняли, что дохлый номер, ну и как бы отстали от нее. И потом здесь вас могли обстоятельства развести по разные стороны, и такое ощущение, что вы здесь могли замолчать, то есть вы перестали ей что-либо говорить, намекать, напоминать, и вот тут у женщины уже как бы начались такие мысли, а не передумал ли он. И вот здесь она уже начала себе дорисовывать, что, может быть, у вас появилась другая женщина, поэтому вы перестали ей предлагать замуж и там съехаться вместе. Или вы ее просто разлюбили, или там в ваших отношениях уже исчезла страсть, исчезло притяжение там эмоциональное. То есть женщина, она сейчас начинает как бы задумываться. То есть, а почему ты молчишь? Видимо, вы раньше или очень часто предлагали, или как бы это читалось как-то в ваших глазах, в ваших поступках. А сейчас что-то изменилось. Изменилось в ту сторону, что ей начало казаться, что вы передумали.
А почему ты не спрашиваешь об этом в лоб? Ну, потому что вы не вместе. Видимо, по телефону как бы да, это то ли некорректно, то ли некрасиво, то ли не к месту. Вот как-то так. Такое ощущение, что не к месту такие разговоры вести по телефону. То есть как бы ваши разговоры сейчас заняты совсем другим, но явно не тем, когда же мы с тобой начнем жить вместе. Поэтому здесь на сейчас вот мысли заняты тем, а как же теперь вырулить вот в то направление, вот где можно с вами поговорить и вернуться вот к той беседе, которую вы ей раньше предлагали. Поэтому здесь вот об этом она сейчас переживает и волнуется. Кто себя узнал, у кого отыгралась вот эта королева чаш, отпишитесь в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Можете забросить мне донат, перечислить на карту Приват, кто из Украины. Номер карты в описании к этому видео. Мне будет приятно. Спасибо, кстати, тем, кто мне уже забрасывал донаты на пирожное. Также напоминаю о том, что вы можете ко мне обратиться за личным гаданием. Мои контакты на экране. Пишите мне, задавайте вопросы. Я в переписке в WhatsApp или в Telegram напишу, что необходимо для личного гадания и как это происходит. На этом всем хорошего вечера и всем до новых встреч. Пока.